Сейчас раскопаешь, получишь по жопе. О, хорош. На маятнике застрял просто. Блин, сейчас будет еще хуже. Нормально. Результат достигнут. О, красавчик. Круто. Все записано, да? Вот это красиво! Это именно то, Вадим, чего ты ждал. Да. Спасибо, Коля, ну мы поехали дальше. Ой-ой-ой! Выкопался. Зомби-хейтер. Бензин, блядь, сливаешь тут по-черному. Что-то не заехалось.
Ай, чуть-чуть не хватило. Йо, парашюты! Погнали! На мусорку! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну что, поехать глянуть, в каком состоянии там та горка? Не помешаем? Нормально, давай! О, хорош!
говнище намотано. Спасибо, Серега. Темному туннелю. Этот подъем. Ёма. Закинул. Не попал. Едь по колее. Хорошо могло получиться. Опа. Чё стал? Давай едь. Давай газ. Чё ты стоишь? Поехал давай. Обратно в Б3, ура! Держи! Хорош!
спасибо. Получается, за резину поймал, блядь, и выдернул, чтоб меня мочь. Шипы полностью закруглились, ничего от них не осталось с наружной стороны. Вот такая красота, закругленная. Эндуро, это круто! Ставьте лайки, пока-пока, увидимся! Ну что, парни и девчонки? В этом году, в конце каждого видео, будем с вами изучать польский язык. Курва! Я пердоле! И начнем со слова селфи. Селфи на польском это самоёбка. И давайте закрепим. Селфи. Самоёбка. И сразу первое задание на дом. Послушайте, пожалуйста, фразу. Не в одной курве счастье, а в двух. Как переводится? Пишите в комментариях. Курва! Я пердоле! А в следующем видео вы узнаете перевод слова заебисьте. Вот такая тряпочка у меня есть в кунге. Нормально? Слегка зацементировалась на морозе.